А ты знаешь, что каждый день твои мечты заговорить на английском конкурируют с холодильником? Сейчас поясню. Например, ты решил выучить английский, чтобы приехать в Дубай, стать айтишником или стюардессой. Цель классная, надо к ней идти. Но потом внезапно приходит проза жизни. А возможно, стоит купить пару новых вещей на Валберес, вложу туда деньги, или куплю новый холодильник, запишусь на сальсу, надо купить абонемент, а может быть новую помаду. Каждый месяц находится такая хотелка, основная цель уходит на второй план. Поэтому, если ты что-то задумал, надо делать это прямо сейчас, не откладывай на лучшие времена. Иначе холодильник так и победит эту конкуренцию. Согласен? Тогда регистрируйся на первый бесплатный онлайн-урок в мою школу гуру. Жду тебя.